Вих загроз також набуває змін. Справа в тому, що цей вік пов'язаний вже із значним рівнем самостійності, як у школі, так і вдома. Наскільки готовим виявиться син чи донька до такої самостійності, великою мірою залежить від батьків їх грамотної політики виховання та здатності до правильного побудування діалогу, аби він був зрозумілий дитині та досягав поставленої мети найсерйозніші загрози ми поговоримо дещо пізніше, а поки що торкнемося тих речей, котрі, на перший погляд, безпосередньо небезпеки нібито не становлять. Однак із часом за відсутності необхідної уваги можуть вилитися у найбикі фізичні або психологічні проблеми. Перша зона опасності це спілкування зі сверстниками, які ще менше контроліруємо, ніж вже в дитячому саду. Здесь всевозможные драки, всевозможные конфликты, провокации со стороны детей для какого-то неправомерного поведения. Среди возможных опасностей также будет гигиеническая часть это школьные общественные туалеты. Потому что если в саду все-таки там детки спят, едят, если ребенок захотел в туалет там сопровождает воспитатель и так далее, так далее, то в школе уже младшеклассников а, но ну, за ними нет столь, столь пристального контроля. То есть если, допустим, это девочки, обязательно уже девочку, младшую школьницу объяснить, рассказать, как пользоваться общественным туалетом, потому что это зона микробов. Да? То есть что не нужно садиться на унитаз, да? то есть научить это правильно делать, дать с собой в школу, возможно, там антибактериальные салфетки, рассказать, что до-после нужно э, мыть ручки. Но то же самое с мальчиком, но ну, у мальчиков другая специфика хождения в туалет. Но опять же, все эти вещи мальчику тоже нужно объяснить. Очень многие дети во время школьной адаптации боятся ходить в школе в туалет. Как бы это ни звучало сейчас, да, тем не менее такая проблема возникает. Я об этом знаю только по факту того, что я постоянно общаюсь с родителями, и я знаю, с чем они приходят. Да, то есть у ребенка начинаются запоры, почему в школе ему стыдно ходить в туалет. Был прецедент, он пошел в туалет, что-то там произошло, он там то ли не застегнулся до конца, то ли распрятан, дети обсмеяли, а все это вылилось в проблему, когда ребенок даже, находясь дома, он уже специально сдерживается, потому что это стыдно. То есть вот моменты, и опять же моменты питания. Дошкольник, вот, кстати, младшие школьники, дошкольники, у них нет проблемы с питанием среди сверстников. А когда ребенок переходит из младшей школы в старшую школу, там возникает новая проблема. С туалетом проблемы нет, возникает другая проблема. Я стесняюсь кушать при одноклассниках. То есть очень часто, особенно когда родители очень гиперопекают ребенка, да, они ему накладывают бутербродики, там яблочки и так, далее, и так далее. Когда мы близимся к подростковому возрасту, референтной группой становится среда сверстников как они на меня посмотрят, как они меня оценят. А, и многие дети, они реально стесняются кушать при одноклассниках. Или же они переходят на питание, которое модно. То есть это какие-то а, батончики, жвачки, то, что реально ребенку вредно. Немаловажным фактором зоны опасности ближе к подростковому возрасту это фактор того, как я одет, как на меня посмотрели, насколько я одет модно, насколько у меня есть те вещи, которые есть у моих одноклассников. Но здесь еще важный момент воспитания финансового. Да, когда в определенном возрасте ребенка уже подводит к зоне ответственности за то, какой у нас бюджет семьи и что мы можем себе позволить, что мы не можем. У каких-то родителей есть возможность купить своему ребенку дорогой телефон. Сейчас... Ну, скажем так, это уже есть проблема. Почему? Потому что стали модные айпады, планшеты и так далее, и так далее. То есть это современные новомодные гаджеты, которые далеко не всегда для ребенка полезны. Да, и здесь важно сказать об этом родителям. То есть, с одной стороны, вы хотите сделать для своего чада все самое лучшее. Вы покупаете ему дорогие аксессуары, какой опасности вы подвергаете своего ребенка. Первое. У вас нет гарантии, что по дороге в школу а какой-нибудь хулиган, который приметил дорогой гаджет у ребенка, не захочет у него его просто-напросто отобрать. Мы получим психологическую травму, ну и плюс материальный ущерб, неизвестно, чем это может вылиться, закончиться для ребенка. Второе – это опасность залипания в игры. А есть полезные игрушки, я не спорю, на тот же планшет, старшему школьнику подростку можно установить полезные игры которые развивают внимание память мышление но когда ребенку становятся уже неинтересны полезные игрушки желание получать адреналин да какой-то экшен а ребенок начинает интересоваться теми игрушками, в которых стрелялки, бродилки, убийства это могут быть игрушки эротического содержания. На сегодняшний день подростки туда очень часто влипают. Поэтому родителю очень важно держать на контроле, какое программное обеспечение стоит на планшете у моего старшего школьника или старшего подростка. Непустим є питання кишенькових грошей, які повинна мати дитина. Безумовно, розмір суми певною мірою визначається залежно від фінансових можливостей батьків. Однак, навіть якщо ці можливості є досить широкими, забезпечувати грошима сина або доньку, що називається зверх міри, як у молодшому, так і у старшому віці, недоцільно. Старшокласника надто вільний бюджет може спонукати до нездорових інтересів, серед яких найстрашнішими може стати вживання алкоголю, сигарет і наркотиків. У малюкаш зайві гроші можуть просто відібрати. А я стараюсь придержуватися якої схеми. Реально, скажем, так у мене була можливість побувати в різних школах города Донецька в рамках благотворительного проекту. Я сама для себя вот выверяла, я заходила в столовую и реально смотрела, что сколько может стоить. Да, потом я для себя набрасывала приблизительную сумму, вот обед, а, опять же, ребенок может захотеть покушать два раза, да, в школе, нормально, он находится там достаточно продолжительное количество времени. В сумму карманных денег закладывается возможность два раза пообедать, а выпить чай, съесть шоколадку, то есть необходимый минимум для ребенка, чтобы он не чувствовал себя ущемленным. А более того, лучше всего, если родители научат своего ребенка планировать бюджет. То есть, если они дают ему карманные деньги, эта сумма должна быть безопасна для ребенка. И лучше всего ее давать а, в дробном варианте. В дальнейшем, чем старше ребенок становится, тем больше зону самостоятельности ему нужно в этом давать. Потому что если все время жестко контролировать, ребенок никогда не научится принимать самостоятельно какие-то решения. А, если его наоборот отпускать, ну, скажем так дал по каждому запросу дай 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 да а если возникает требование сверх суммы просто вполне достаточно с ребенком здраво сесть и обсудить чего ты хочешь нужно это не нужно и дать возможность ребенку право аргументировать почему мне это нужно то есть какого ну скажем так жесткого жесткого деспотизма в этом тоже не может быть то есть я считаю что тебе это не надо край то свіряться по дітським потребностям. Якби багато часу не займали у сучасних батьків їх робочі обов'язки, професійна діяльність не може протиставлятися відносинам із власними дітьми. Ці відносини не обмежуються перевіркою домашнього завдання, приготуванням вечері та видачею кишенькових грошей. Батьки мають знаходити час на спілкування з дитиною. Дуже важливо стежити за її психологічним станом і, за наявності тривожних ознак, вживати відповідних заходів. Адже навчання в школі це не лише засвоєння матеріалу по різних предметах, це ще й перебування в соціумі, і за тих чи інших причин воно може виявитися складним для вашої дитини. Конфлікти з однокласниками або навіть вчителями, на жаль, сьогодні явище не поодиноке, і наслідки цих непорозумінь мають вельми широкий спектр. Краще докласти зусиль, аби їх просто не допустити. Цей матеріал охопив лише один аспект дитячої безпеки. У наступній передачі ми продовжимо цю тему і поговоримо про те, як захистити дитину від злочинних посягань на її здоров'я, життя та статтєву свободу. Не пропустіть важливу інформацію до зустрічі наступного тижня.